Всем привет, дорогие друзья, дорогие мои пациенты. Я продолжаю отвечать на ваши вопросы. Нередко меня спрашивают, чихание – это признак воспаления в носу или признак аллергии? Вообще чихание – это защитная реакция на любое агрессивное вещество – пыль, вирусы, слизь. Поэтому, когда человек чихает, это не значит, что он болеет. С другой стороны, если он чихает много раз, несколько раз за час, то тогда мы подразумеваем, что слизи много, это следствие какого-то воспаления. Но в той же степени это может быть и признак аллергии, особенно когда у человека приступообразный чих. Раз, два, три раза подряд. Это больше склонность к аллергической реакции. Поэтому, друзья мои, не каждый чих – это болезнь.